Сегодня в эфире. Лечить кашель солодкой мы привыкли еще с советских времен, когда врачи считали ее чуть ли не панацеей от простудных заболеваний и прописывали всем подряд. Она до сих пор входит в состав большинства грудных сборов. Кроме того, солодку применяли при лечении язвы желудка и использовали как слабительное. В аптеках и сейчас можно встретить и настой, и экстракт, и сироп корня солодки, и леденцы, лакричные. Мамы любят покупать их для приболевших детей. Но нынешние терапевты энтузиазма относительно популярного в народе лекарства не испытывают. Я не назначаю препараты солодки и не слышала, чтобы кто-то из моих коллег их использовал, говорит терапевт 31-й больницы Татьяна Некрасова. Они давно уже устарели, сейчас есть более современные средства. Чем нельзя лечить кашель? Узнайте здесь. Тем не менее, пациенты продолжают их покупать, как водится, не советуясь с докторами. Зачем? Препарат-то безвредный, травяной, а главное, привычный и дешевый. В одной из передач «Жить здорово» Елена Малышева рассказала, что привычка и погоня за дешевизной может обойтись слишком дорого. По ее словам, корень солодки может спровоцировать гипертонический криз и привести к остановке сердца. Многие врачи скептически относятся к громким заявлениям ведущей популярной передачи, поэтому обратился за комментарием этого предостережения к фармакологу Галине Лапкиной. Как пояснила фармаколог, корень солодки действительно содержит вещества, выводящие из организма калий и повышающие давление. Кроме того, на фоне приема сердечных гликозидов у людей, страдающих сердечной недостаточностью, солодка может привести к остановке сердца. Несмотря на то, что препарат травяной, он, как любой препарат, может вызвать серьезные нарушения в организме, сообщает специалист. Лечебный эффект у него слабый, а риск негативного влияния на здоровье высокий. Я бы как гипертоник его применять не стала. Однако, по мнению Галины Лапкиной, не стоит торопиться ставить крест на корне солодки. У него, как и любого лекарства, есть показания, противопоказания и побочные эффекты. Другое дело, что пациенты об этом часто забывают, считая, что любое фитолекарство совершенно безвредно. Сказать, что солодка безопасна, нельзя, но и обвинять ее во всех смертных грехах тоже неправильно, ко всему нужно относиться разумно, продолжает фармаколог. А самое главное, не стоит заниматься самолечением и перед приемом любого лекарства необходимо проконсультироваться с врачом. Справка: в Европе лакричные конфеты продаются на каждом углу, и европейцы делятся на тех, кто любит лакричные конфеты, и тех, кто не выносит лажи запаха солодки. Шведы едят лакрицу соленую, горькую, сладкую. А финны лакричные конфеты еще и запивают лакричным ликером, по вкусу напоминающим микстуру от кашля. Но и в Европе теперь призывают ограничить употребление лакричных лакомств в связи с выявленным побочным эффектом. Доктор Питер. Здоровья вам! Ставьте лайк и подписывайтесь.